Вот тут сижу на улице. Не видно, правда, ничего. Зато меня видно. Ну вот, тут костер. Я тут собираюсь ночевать. Не, ну в принципе нормально. Я без помощи спичек все зажигал. Я при помощи... Сейчас найду эту штучку. О, вон там вот видно. Доказательство, что я на улице. Хотя вот это тоже доказательство. Тут вот деревья, тут дом. Вот это. Мои тапки, бумага, ложка, тарелка, чайник. Ну, с помощью вот этой вот штуки. Сейчас я на костер выйду. С помощью лупы я вот так вот светил. И оно зажглось. Ну, только с помощью друзей, потому что... Потому что друзья дули, ну, точнее, подруга дула, а я... Да, что я говорю, подруга? Это же мамин телефон. Настя дула, а я этот светил. И вот так вот зажглось. Думаю, бумагу подкинули, дров нарубили. Ну, так вот и живем. Я первую ночь тут ночую. Хочу еще завтра поночевать здесь.